Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, дорогие друзья! У нас сегодня тема, мы ее уже несколько раз касались, так вот то на поле, то во время наших посиделок у камина. Это тема густо набивных, таких вот прям розовых пионов, большого диаметра цветка. Так мы их называем такая тяжеловесная классика. Да, тяжеловесная классика, которая будет вечно присутствовать у нас на участке. Мы ее никогда не выведем. Конечно, это нет. те сорта, которые мы никогда не выведем, потому что они классика. Если даже на них сейчас пошла мода на другие оттенки, но эта классика никогда не умрет. Да. Как маленькое черное платье у женщины, да? Неважно, сколько пройдет десятилетий, все равно оно будет считаться стильным, элегантным и востребованным в каждом гардеробе. Поэтому розовые густо-набивные пионы такая же история. Кто откроет у нас парад? Давай по номерам. Давайте. Сначала какой у нас там по схемке? Куда ты уложила? Angel Chic. Angel Chicks, да. Это вот старый, он, так сказать, розовый, но мы немножко с натяжкой, он розово-сиреневый, необыкновенный, он называется ангельские щечки. Да. Он чисто женский, сиренево-розовый, чудеснейший сорт в трех оттенках. У него кремово-слоновая кость, да. У него чуть потемнее розовый, и уже потом, когда он созреет, у него цвет появляется такой небесно-сиреневый, да, прозрачный. Ангельская розовая, Анна Борисовна его называет, да? Ну, да, ангельские щечки, вот его перевод, его название, это просто чудесный сорт, который постоянно, Юрий Борисович, мы от него оттаскиваем, он его пытается все время снимать каждый год. Но если хорошо цветет. У нас каждый год видики на него, да, у него все достоинства, он и цветет хорошо. Это вечный цветок, который никогда никто не выведет. Я так думаю, ни один цветовод его никогда не выведет. Да, конечно, нет. Если только посадят в своем дворе, все, этот уже никогда никуда не денется. Пион этот 70-го года, видно невооруженным взглядом руку Клема, да, приложенную к этому сорту. И, конечно, это та классика и тот розовый сорт, который вот прям на пятерку. Да, и вот я что обратила внимание, это те сорта Клема, которые, как бы сказать, ну, до 2010 года, наверное. Там очень много шедевров, потрясающих шедевров. А уже после... А потом он как-то ушел в понижение роста, да? Стал старенький, наверное, уже не он отбирает, а кто-то другой. И уже начали проскакивать промашки всякие. Пошел, да, на понижение как-то вот... Ну, да, наверное, уже сам не ходил, не отбирал, кто-то там помогал. А тут только глаза спустишь, так уже и начудишь. Ну ладно, не будем. Анна Борисовна, если идти по номерам, то дальше из розовых вот таких вот больших цветов, конечно, вот сейчас вы мне скажете, тяжеловес он или нет? Бесси. Бесси, или не... он средний тяжелый. Средний тяжелый вес Ты у него, его назвала, потому что он обалденный цветок. Да, тоже клемовский сорт. До Angel Chic у него был зарегистрирован сорт Бесси. Тоже классика. Я его как-то на участок, я его так не сильно знала, но на участок как-то приехала, думаю, издали, думаю, что это у меня там такое. И я к нему подошла Бесси. Я думаю, ошиблась, что ли. Нет, Бесси. Ну, это было давно, лет 10 назад. И с тех пор я вот обратила внимание, каждый год он красиво цветет, огромные цветки, красиво. Но немножко он, вот если Angel Chicks у нас вертикально стоит, то Бесси немножко вот так вот повальяжнее, немножко раскатывается куст. Ну, в этом есть своя прелесть. Если когда ты сажаешь на клумбе, да, и тебе нужно такой кругленький, вот, то вот Бесси как раз он так немножко расходится и создает такой полуовал. Да, да. Вот. А если, например, Angel Chicks, он такой вертикальный, такой, как в вазе стоит. Ну да, то есть по запросу, да, все по вашему запросу. Да, тоже как у нас сорт Россия, к примеру, есть. Вот, он вот так вот тоже, как Бесси, вот раскладывается вот таким вот. Есть своя прелесть в этом деле. Анна Борисовна, следом у нас 409-й Дорис Купер. Дорис Купер. Считаем его
тяжеловесом? Мы считаем его шедевром. Это да. Но скорее к тяжеловесу нет, да? Нет, Все-таки он такой средний, более да. легкий Да, сорт, более такой вот легкий, более да. воздушный. Цвет у него отличный, но я бы не отнесла его таким уже сильным тяжеловесом. Мы к сильным тяжеловесам сейчас подойдем. Подойдем. У нас сейчас еще один вопросный сорт, который сейчас просим Анну Борисовну, относит она его к тяжеловесам или нет. 413-й Dresden Pink. Он средний тяжеловес. Угу. Но очень красивый. Но шедевр точно. Да, шедевр точно. Это от него тоже ни одна пионовая ферма не отказывается от этого сорта. При всех его достоинствах. Быстрый рост, хорошее цветение, быстро набирает и необычный цветок. Но цветок не каждый год однозначный. Бывает просто розовый, бывает светло-розовый, бывает всякими немножко розовыми и красными бывает оттенками. Прям сильно розовый. Бывает прям сильно розовый. Он строптивый парень. Прям... Бывает выдаст вот это вот, называется дрезденская гвоздика, переводится. Да. Бывает выдаст вот эти вот лепесточки, краешки порезанные, а бывает нет, кругленький выдаст. Да. Очень строптивый парень. Очень строптивый. Но красивый. Вот он... Его ну, растут хороший. Да, и его вот этот интересный цвет, он, конечно, смотрится очень так вот прям необычно, богато. Он иногда дает оттенок, цвет такой вот на цветке, как 1660. Да, Pink Cotton Candy. Совершенно верно. Да. Вот, но у него цветок он повыше ростом, и цветок у него побольше, пока то, что я видела. Я вот знаю случай, у нас есть такой, в композициях, ну, то есть женщина занималась созданием композиций из пионов, и вот ей нужен был Pink Cotton Candy. Pink Cotton Candy тогда закончился, да и цена у него так кусается, то есть для цветочной композиции там сильно не разгонишься. Так вот она купила Dresden Pink, такое достаточно большое количество кустов, и теперь у нее этот необычный цветок занимает место Pink Cotton Candy в ее цветочных композициях, и прям присылала фотографии, ну, не подкопаться, что то. Ну, единственное, Pink Cotton Candy пониже ростом. Да, так, у нее же в композиции, ей вообще все равно. Ну, да, она срезала, сколько ей надо. На участке там подбираешь по росту, то все. Вот. Ну, самый такой, который мой самый любимый. Мы к нему сейчас подбираемся. Это сорт Линса 46-го года, артикул 516, Inside Moriarty. Это потрясающий розовый пион, просто шедеврище. Беспроигрышный, это вечный шедевр, беспроигрышный. На среднем цветоносе огромные плоские цветы. Когда цветет, листьев не видно. Вот такие огромные тарелки, все покрыто. Цвет такой светло-розовый у него, да, бывает немножко потемнее. Вот. И я все мечтала о таком же сеянце, и он у меня Господь дал. У меня есть такой сеянец, это, о котором я уже говорила, розовая сковорода. Только по цвету он намного насыщеннее. Насыщеннее, да? Насыщеннее, да. Это просто шедевр. Борисовна, а вот какой розовый тяжеловес с ним вот вместе в одном рядочке стоит? Пингиант. Ну, Пингент это тоже такой, который меня сразил на повал, этот сорт. Артикул 1626. Да, у него цвет немножко схож с этим, с Angel Chicks. В таком же оттенке, вот немножко розовато-сиреневатый, но огромный цветок, красиво сложный, аккуратно. У Angel Chicks вот эти вот поясочки и разные лепесточки. А у этого все лепестки одинаковые, по-моему, нету там у нее таких. И такой большой, высоковатый такой цветок, туго-набивной, розовый, розово-сиреневый, с криквенным цветоносом. Пингент – это розовый гигант. Да. Розовый гигант. Да, ему прям название подходит, вот прям, знаете, что вижу, то пою, да, вот его, как увидели этого красавца, да, таким огромным розовым, так и назвали, да. Он не заморачивались. 66-го года регистрации, и вот гибридизатор не вспомню, потому что у него не так много сортов зарегистрировано. А еще мы проскочили с тобой 14.05. Да, мы сейчас идем тоже сорт более к насыщенному цвету розовому. Это 14.05 Норми. Ну, мы можем тогда пройтись дальше. Нет, давай уже 14.05. Да, давайте уже 14.05 его это тему. Тоже. Какого он года? Креклер 75-й. 75-го года. Ну, тоже довольно уже такие устоявшийся сорт.
Он не сильно известный. Вот я почему-то смотрю, то ли Клем его не сильно распространял. Ну, когда он ко мне попал, он попал ко мне еще лет 20 назад. Наверное, лет 20, может меньше, может 15, скорее всего 20. Время быстро идет. Вот. То это был один из тех, который меня поразил. Вот он и еще там с ним тоже другой, я уже забыла, то более ранний номер. Ну, вот этот вот Нормия каждый год одинаково цветет, огромный цветок такой, как башня, знаешь. И снова мы снимаем для вас сорт Нормия, артикул 1405. Мы снимали его утром, приехали в вечернее время делать видеосъемку, а он опять такой же красивый, такой радостный, веселый, очень живой пион, огромные головы, 24 сантиметра диаметр у нас сейчас максимальной шапки. Ой, посмотрите, да. Слушай, от него невозможно отойти. Невозможно, да, отойти. Идеальный розовый сорт такого насыщенного розового цвета в начале распуска. Вот, друзья, видите, прям насыщенный настоящий розовый цвет. И по мере того, как цветок распускается, все больше и больше появляется нежный серебристо-розовый оттенок на кончиках лепестков. Куст невысокий, 75 сантиметров высота куста, и вот такие вот огромные головы на устойчивых цветоносах. Не разваливается, не распадается. Мы тут его весь день сегодня кружим, тут вокруг него все трогаем, его обходим со всех сторон. Он выдерживает наши варварские к нему подходы, и как стоял красивенький, так и выглядит. Из розовых пионов вот в этом году он прям впечатлил, прям не можем сказать, ни одной к нему претензии нет, прям все у него в этом году сложилось идеально. Это новинка у нас? Но он вот это его второе цветение. В прошлом году цвел, ну, такой вот мелковатый, на фото у нас есть на сайте. А вот в этом году, получается, это второе цветение трехлетнего куста. Ох, а вот этот вот цветок нас, конечно, особенно впечатлил. Смотрите, он вот прям идеальный. Взял талантливый скульптор в руки розовую глину и выложил вот такой идеальный, крупный, ровный цветок с идеальным розовым цветом, с очень нежными розовыми такими лепесточками. Все светлее по мере того, как цветок распускается. Ну, идеальный. Это с ним товарищ. А вот только распускается. Видите, да, какой более глубокий розовый оттенок. Ну, размер чуть поменьше. Да, ну сейчас наберет, сейчас будет набирать еще. Идеально. Ну, очень хороший Вот сорт. дует, видишь, Да, как да. держит его. Да. Так и поливали. Вот сегодня все это место, я тут сижу вся мокрая в кусте, поливали, и ветер у нас, и солнце. Нет, молодец. Вот прям от чистого сердца мы вам рекомендуем этот сорт как очень классный. Невозможно от него отойти. Невозможно, но надо... Снимал его весь день. Надо, Юрий Борисович, идти дальше. Поле у нас большое, красоты еще много.